Ограничение движения, которое было введено вчера, оно никаким образом не было связано с проезжаемостью по автомобильной дороге Киевчоп в пределах Житомирской области. Проблематика – город Киев. Порядка 20 километров вчера стояли пробки перед Киевом потом Киев пустил движение, потом опять закрыл, Но, насколько я знаю, утром, по-моему, опять, по-моему, ограничивали движение грузов грузовых, автомобилей. Естественно, мы на границе с Ровенской областью тоже вводим ограничения для того, чтобы не пускать и не собирать эти машины на территории Житомирской области. На сегодняшний день общее количество, будем говорить, техники в обл. Автодоре составляет порядка 290 единиц, там, 288 по мере необходимости она задействуется. Это ну, в период времени по-разному, будем говорить так. Как правило, если идет снег ночью, мы максимально стараемся ночью выполнить все работы для того, чтобы утром обеспечить проезжаемость. У нас работает круглосуточно оперативный штаб под моим руководством службы автомобильных дорог. При температуре минус 10 градусов и ниже выполняется только очистка проезжей части реагенты, в частности, техническая соль, после 10 градусов мороза она не работает. Это для того, чтобы, говорю, для того, чтобы люди понимали, и когда будут видеть белое покрытие на дороге, грубо говоря, смысла нету. В это время посыпать, только снижается температура, мы Делаем просыпку для ликвидации скользкости. На сегодняшний день задача при минусовых температурах и при сильных снегопадах обеспечение проезжаемости. Хотел бы попросить там, без надобности не выезжать на дороги общего пользования, так как действительно в рамках этой ночи, которая будет, будут очень сложные условия.